Всем привет! Вот первый раз решили на практике попробовать сделать финскую свечу и приготовить на ней полевой обед. Есть разные способы изготовления свечи: топором, пилой, сверлом. Но у квадроциклистов, джиперов, охотников, как правило, всегда есть с собой бензопила. Поэтому нам этот способ более интересен. И мы попробуем сделать финскую свечу именно бензопилой. Подготовили бревно диаметром сантиметров 20. И теперь нам надо сделать 2 пропила вдоль бревна по центру. Так, вот сделали 2 таких пропила вдоль бревна. Теперь нам нужно внутрь напихать что-нибудь для розжига. Каких-нибудь сухих палок, веток, травы. Теперь нам это надо разжечь. Вот так как у нас случайно под рукой оказалась бензопила, мы не будем мучиться, а поможем разгореться костру с помощью бензинчика. Бревно оказалось у нас сырое, у нас не получается его разжечь, поэтому мы сейчас попробуем еще дополнительные пропилы по центру сделать, чтобы накидать туда коры и попробовать его все-таки нормально разжечь. После того, как мы сделали пропил, у нас все хорошо загорелось. Так, сковородочка у нас нагрелась. Давай, закидывай. О. Так горит внутри. Мы специально сделали походный вариант, чтобы у нас было на сале, а не на масле. Мало кто с собой в походы берет подсолнечное масло, но сало есть всегда. Чуть-чуть. О, картофанчик пошел. А еще это и пахнет как. Хватит, наверное? Чуть-чуть. Точно? Лучка добавили. Отлично вообще. И скоро еще грибочки пойдут. Так. Отличненько. Добавляем грибочки. Картошка у нас уже пожарилась, а свеча еще не прогорела, так что мы запросто на ней еще можем вскипятить себе воды для чая. Ну, давай, да? Снимай крышку, ставь котелок. Угу. Ставь котелок. Чтобы нам на 4 хватило. Хватит, наверное. О. Закрываем. Отлично. Я думаю, сейчас минут 5-10 вода у нас закипит.
Во, вот такая вкуснятина у нас получилась. Жалко, запах не передается. Ну вот, прошло минут 15. И у нас уже закипела вода. Сколько у нас тут? Литра полтора, да? Вот до такого состояния у нас бревно горело где-то около 2 часов. На нем еще запросто можно пожарить хлеб, сосиски, небольшую порцию шашлыка, погреться, высушить сапоги и все что угодно. В общем, нам понравилась свеча. Очень удобно, если по какой-то причине вы не хотите или не можете использовать газовую горелку, или просто надо согреться. Отличный вариант.